Привет, я в Украине, на море. Ну, мы сегодня пойдем или нет? Погодка сегодня какая-то плохая, завтра будет солнечно, и мы пойдем. На втором этаже. Площадка такая, вот такая лестница. И вот наш стык. Там идти на море надо, на рынок, может на рынок сходим, проходим. Там везде будем ходить.